Корабль за 400 миллионов долларов, который сел на мель из-за одной фразы. В 2021 году контейнеровоз Ever Given заблокировал Суэцкий канал, остановив движение тысяч судов и вызвав кризис поставок. Официальная причина – сильный ветер, но расследование показало, что капитан игнорировал советы лоцманов и сказал: «Да все пройдем без проблем». Из-за этой ошибки судно застряло на неделю, нанеся многомиллиардные убытки и вызвав скачок цен на нефть.